Доброго ранку, новий день, світла вже нема. Сьогодні у нас неділя, може ви вже дивитесь не в неділю. Так, чайок зробив, телевізор включив від акумулятора. Зараз покажу, що я тут одразу поліз вет, пішли мені оп... оповіщення. Давайте подивимося разом, <кій> що там на тебе. Значит так. Масло 180 грамм в молоке сладковоршковое экстра 82 відсотки. новая цена 87,90. Стара цена 122,50. Значит, что у нас скидка? 22 гривни и 13, 35 гривень скидка. Сметана 300 грамм, молоки 15 процентов, на 37 гривень, стара 52,30. Далее посмотрим, что у нас еще тут в АТБ есть цикавого. Капуста, брокколи, кому потребно. <coughs> Стоило 70 гривень почти, новація на 52 гривни. Далее дивимся, это всем рекомендую, в Телеграме можно такую вот группу Подписывайтесь и будут знать, какие тут такси. Так, что у нас тут еще? Что тут еще? Паста какая-то. Якась... Ла... Так, тя... шо -шо -шо -шо? С лососем і акропом. Паста сыркова. <coughs> так, давайте на стараться на 74 гривні. Давайте на, на 51 Ну, достойно, достойно. скидки такие не слабые. Паста сырково 150 грамм с маком цебули 83 стоило, стало 58. Ну, нормально, да? Более-менее. Но бывают такие скидки, что он 50%. Так, сыр твердый голландский. 160 грамм, своя линия 45. Было 82, стало 57. Так, что у нас тут еще есть? Короче, мы же сегодня будем ВТБ покажем, а подивимся. Лакшина я Ну, какие-то такие товары, таких я не знаю. Что за Лакшена, Лакшина. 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 Рисова. Соусом Фобо. Ни хрена себе. интересно. А, это как типа Мирина, наверное, что? 65 грамм. Mm, Ніхернася, дивіться, треба таке попробувати. Зараз підемо в АТБ, Арахіс, Арахіс. Не люблю Арахіс. 14.40. Так, ладно, дивимось. Акція це у нас до 25 числа. До до цієї. Що це таке? Лак для волосся. 75 гривень. Медилак теж стоїть, коли-то з волосами длинами. Був надулак, може, на дулак, може Наташа те. Електрогорілка для них і тіла. Ха, прикольно дивіться. Только світла немає, але ну, нічого. Електрогорілка від до цього, від повербанку робить. Так, що у нас тут фісташки? 52 гривні. Арахис 14,40. ми вже дивилися. Так що ще тут є. Пиво. О, было по 40, по 24. Это акция, реально. Фу, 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 не хочу пива. Пиво хайк, хайка, да? Чи, как его называется? 40 гривен, 23 гривен. Пожалуйста, вам, кто пиво любит, бежите в АТБ. Особенно козел 41 гривен, 24, почти 20 гривен. Почти вот, как я сказал, 50 процентов почти. Аккумулятор, мини-пила. А, нет, это что-то другое, это не АТБ. Чорна п'ятниця. Так. О, дезодоранти. О, це добре. О, кстати, оце я куплю. Щось по тебе. Якщо це треба. дезодорант Рексона прозори. Ні, оце мабуть. Ма... Отакі я люблю. Отакі от. Маленькі. Зараз треба купити. 48 гривень. 75 стоїв, зараз 48, 49. Такі... такі я не люблю, а я такі шарики, так, що це закуска? Своя лінія грибна, стакан 35 стоїла, 25. Ну може вам така полізна буде інформація? <кій> Будете знати, що у нас ще. Так, запам'ятайте, що, що у вас цікавить, що у вас з... О, шпроти. Шпроти. було 90, стали 67. Угу. сколько это 23 гривны крабовые палочки с 96 на 70 25 гривен скидка акция точнее 25 гривен шпроты и крабовые палочки раньше крабовые палочки были доступны капец я их ел постоянно сейчас они по таким ценам что их и не хочется покупать я уже забыл когда я их ел о, вареники, день и день с сыром, 37 гривень, 400 грамм. Хинкали 600 грамм. 600 грамм хин хинкали. 42 гривни, пожалуйста. Тоже давно не ел ни пельмени, ни хинкали. Так, цена пейки, синергетик, наверное, да? 45 гривен хирросян стоит. 0,5. Фиаси, дороже, чем пиво, блин, чем все. Капец. Термозглечик. Морозово, дивіться, о. Вот это крутяк, то що я вам говорил. 50% скидка. Морозово, дивіться, оце. Кстати, неплохое. Бля. Тирамісу, да? Тирамісу. оце скидочка, дивіться. 219. На 100 гривень Вот це стоит мороженое. Тут даже хоч і холодно вже не літо, але ради такої ціни в два рази дешевле стоит купить. Зараз треба запам'ятати, себе. так, огірки, 66 гривень. Ну це ще куди не йшло, але 100 гривень за таку маленьку баночку, це занадто мені здається. Тут, тут можна отак от відкрити, так і подивитися. Подивити, подивитися. Всі товари, шопочом. Шапки. Коротше, рекомендую Акції Фанатика ТБ. Група. Група. Ну все, Глав... самое головне поба... морозова побачила. Це вже дуже добре, так. Це вже дуже добре. Ладно. День починається. Погнали. Где наша матуся? Где наша матуся? Матуся борщи квары. Борщи Светло выключили. Десять ранку. Два часа не было, но буду еще выключать. Шестнадцать выключат, кажется, до девяти. Два часа утром, потом еще пять часов. Открываю. Такой маленький, да? Так я думал, они все таки дороглы. Нет. А дороблы за две с половиной. А, ну то я думал... А ну пока что да. положи, посмотри. Конструкция. Там еще команструкция. Подключим, разберемся. Прикольно, слышишь такое? Небольшой вообще его с собой можно возить куда хочешь, да? Ну да. Прикинь. В машине лежит такой раз был, да? А, вот тебе Нет, без очков. Очки висят. Слышь, классная штука. Подожди, да. да а да что такое 15? 12-9. 15 температура. Ага. Это он температуру показывает он сейчас 15. что еще тут можно делать вот это автомобиль это другой батарея какой-то это велос мотоцикл и импульсный этот когда как вот он там называется запуск тогда... запусковой нет там он импульсный пускает когда надо Что, даже розетку э, э, э. мы не включаем. Получается, а ну давай включим. давай включим, что будет. 13,9. Сейчас посмотрим, О. сколько он будет ампер давать. Что-то надо включать, нажимать? 16 пока. Вот а, заряд, вот пошла до полной. 14,5 6 вольта. 6 ампер О. дает он сейчас на Вон пошла мигать. Когда да? перестанет мигать, наверное, да, и выключить? Не, он там выключится сам. А, он, будет, он на, сам на пол? типа, выкинуть работает. Вентилятор работает. Ну да, вентилятор. Он дует отсюда, слышишь, холод, холод. холодком. Прикольно. Какой 5... маленький, и, так и с вентилятором. 14,9 вольта. 7... Ага, видишь, падает аппер, видишь? там, видишь? Он зарядка. Чем больше, быстрее он, чем больше заряжается, тем меньше ток. Угу. Чем да больше, я... чем больше разряженный больше ток идет. Нет, вот. Тебе а, Это вот он 4,8. Я, я тебе говорю, как он работает, а не так, как вы делали на работе вот 4,7, да, уже. 4. Он автон, типа умная зарядка. Он так, если аккумулятор разряжен он дает полностью большой ток. Потом он, чем больше заряжается, он ток меньше упадает. Он, видишь, у него осталось одно деление. Он не заряженный полностью. Ну да. Вот он сейчас, когда зарядится полностью, он Отключится. будет написано, видишь, двадцать уже. Это он нагревается, камера этот сам. А этот нагревается? Ну температуру показывает а. какая. типа зима лето, понял? Температура как бы для зимы одна температура, он сам определяет, типа какую давать нагревания. Потому что зимой там одно, да, инструкция. больше надо, там меньше. Папа говорит, инструкция. На, Китай, на, на английском. На да. тебе инструкцию, что тут поймешь? Ну, ты инструкция. Нет. Ты что, это сов... что бы должно? Кто да. тебе должен? Ну, тебе не Если не на неправильно написано, значит контрабанда. Ну, согласен. Ну, а ты ж не в магазине, не в рыбаге купил. Так оно все, ну все с Китая. Есть какой-то язык еще? Нет, только английский. Только английский? Да контрабанда, говорит. Ну как ну, контраб, да. что контрабанда? Если не нема... украинского. украинскую. Украинскую контрабанда. Или если еще. Ну да. я контрабанда. Я купы в Китае и продаю тебе в них что это. Контрабанда? Просто не идет на, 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 на экспорт на как оно это называется. Когда идет на экспорт, угу. то тогда идет на многих языках. А если ты покупаешь в Китае, ну в Франции, я могу купить в Китае, а перепродаю уже здесь. Ну, да. Ты не можешь в Китае купить, а я могу и все. Это не контрабанда. 3. Это же не советский Союз. Вот сразу определяет, какая здесь температура. Вот ампер, амперы уже падают. Четыре ампера. говорят по телевизору везде. Как что Должна, он... Да ничего не должно. быть. На... не в магазине Если какой. на экспорт идет с другой страны, то они распечатывают на многих да. языках. Да. А если ты покупаешь в Китае, то Китай тебе не будет распечатывать. Ну он, он и так на английском, язык. не на китайском. Ну только китайском. на английском, да. Ну он и, все. и так, ну... На одном языке. Он у нас не продают официальные. Да. Ты можешь в Китае покупаешь контрабанда. на, Али, на лиэкс. Про... Я не поверю в жизни. Когда на нашем языке это контрабанда. Тогда в смысле мы нарушили закон, что мы его купили. Да ты купи его, а то, что продавец контрабандист Так он платит же, что налоги. А что там, да, там платит? Таможенный, ну не знаю. Как, сейчас все Почти так... с него снимают, когда он ну, таможня проходит, снимаются таможню... налоги. То, что оно пришло. Это же не не то, что раньше там перевозили. Это не сигареты, что у тебя там нету акциза Акцизы, и все, ты уже контракт. Сейчас это нормально, сейчас бизнес это да, вот ты купил, продаешь здесь, ну что ты не хочешь ждать две недели, правильно? Ты хоть... А если ты распечатаешь уже на русском языке, оно уже будет на стоить украинском. Ну, на украинском, на русском, на еще на каком-то языке, будет, будет стоить дороже, оно уже будет не 500 гривен стоит, а 800 там тысячу. Не, ну это же и... да. ты есть сейчас сайты, там Алиэкспресс или Тему, ты можешь купить, но ждать надо две недели, понимаешь? Он, он на Тему, на Алиэкспресс, наверное, еще дешевле, может быть. Ну, ну, да. А вот мы не захотели. Мы вчера заказали, сегодня получили. Зачем нам две недели ждать за 200, 100 гривен? Человек, да, там 100 гривен заработал, у него 100 штук продал, правильно, не по 100 гривен. Что написано? А, то там по -английски. По а он посмотри. По-английски. Че по-русски? А, по-русски написано. Зимняя и летняя раздельная на... Тю. Зимнее и летнее раздельное наполнение, потом множественная защита, интеллектуальное обн обнаружение. Па, Чуешь? Да. Так что не контрабанда, по-русски написано. Только инструкция. Только не Да, только инструкции. Импульсный ремонт. Понял, что такое импульсный ремонт. Ну вот это же как раз импульсный ремонт, восстановление аккумулятора, когда он идет. Уваленный уже, понял. Ну вот, режим написано, видишь. Угу. Вот. И по рук. Все. 12 вольт интеллектуальное импульсное ремонтное зарядное устройство. Все. Блин. Китайцы написали. Пуск, стоп, батареи его, автомобиль, мотоцикл, рем, импульсный ремонт. А да ты так тоже не прочитал, не видишь, нет, да, Близзачка? Нет, ты в очках не вижу, не если не честно. Лупаешь, так он же сам мелкий, Посмотри, с аккумулятором какой он маленький. 14,9 вольт сейчас, видишь, идет. Угу. Ну супер, Чем мы сразу... Почему мы сразу такую фигню не сообразили купить? Да ну что, ты работал, а он ну то что, Зато он полный заряд не давал. Да, он купил, он, он, динься, он сейчас зарядится полностью и все будет нормально. А так он у нас не, не до конца не, на глаз, да. И, и садился быстро из-за этого. А теперь да, уже пока не зарядится. Сейчас посмотрим, сколько он будет заряжать. 130. 130. Стучать начала на 130? Mm -hmm. Не, не, ступися. Вот она, когда стрелы. А ну еще раз. Ты не можешь же два, блин, ошибиться. Вот этот и вот этот. ну. Даже Это можно Но без Спускает. Так Но затяни, спускает. чтобы не смысл. О, да. На 160, 160 началось. Вот. Ну, не, ну нормально, уже стукнуло. Сильнее, позже, да? Надернулась на 160, на 110 Не пей, ого, до 200 дошло, понял? У ну, да, да, меня тоже доходило Ого, добавляет папа сейчас может 200 быть еще Там, Там не разговаривай Я знаю, Оксана у меня самого давление Так не, ну а что начинаешь? Надо же правильно надо. и ну, себе надо Что ты таблеточку не хочешь выпить? Я сейчас на меня сколько Ну, у вас же есть, вам что не дали? Ну, любую. То ее с Да какая Кто разница? Вот под давлено, без разницы. Ее твои. Мне не Челпанова выписала таблетки, бесплатную пачку дала. Каких? Ну каких-то, я не знаю, чтобы каждое утро пить. Я к ней уже пришел в следующий раз, уже 130 на 90, нормально. Она говорит, о, я думаю, ого, так у тебя очень высокая, 212 тысяч. Так что таблетку. Он еще и курит, ходит. Ты да? Куда ты куришь? Ты 212 давление, на 120, ты че? А чувствуешь? ты что, Слушай, не знаю Так пей таблетку, что ты нормально? 212 Вот это Будет чуть больше 150 на 100, наверное, будет И что-же сейчас чувствую Пульс, блин, что-то схерячит Я вообще космонавт, блин. посмотри с вами. Увидишь? Нифига себе. Я думал, сейчас что... А я чувствую голова как-то. Видишь, даже 130 на 90 для меня. Много? Ну мне что-то голова сейчас чувствую, Думал yeah. мне 150, слышишь? А как пахан с 220, как он вообще ходит? Капец.